Высокая производительность, сложная местность, лучшее качество кормов. Фермеры и подрядчики предъявляют все более высокие требования к технологии скашивания. Рынок постоянно требует новых идей и технологий. В настоящее время Кроне представляет передовые разработки в области фронтальных косилок. Комбинации косилок впечатляют высокой производительностью и равномерным распределением веса. Серьезной проблемой, особенно на склонах или при прохождении поворотов, является перекрытие между передней и задней косилками. Чем больше перекрытие, тем меньше остается прокосов на склонах и поворотах с узкими участками. Широкая фронтальная косилка также обладает преимуществами с точки зрения мощности и эффективности. Максимальная рабочая ширина комбинации может использоваться при работе в стандартных условиях. Чтобы справиться с этой задачей, Кроне предлагает решение EasyCut F400CVO Fold. 4-метровый передний косилочный агрегат, который обеспечивает достаточное перекрытие при использовании в комбинациях косилок. Прокосы травы на неровных участках и на склонах ушли в прошлое. Изюминкой является уникальный складываемый косилочный брус, который впервые устанавливается на дисковые косилки. Два дополнительных косилочных диска с каждой стороны смещаются вперед с помощью гидравлически поворачиваемого мотора. Механизм соединен с откидными боковыми щитками через последовательный блок управления и приводится в действие блоком управления двойного действия. Все функции могут удобно управляться из кабины трактора. Водителю не нужно выходить. Механический стопорный механизм надежно фиксирует поворотные элементы в рабочем положении. Привод постоянно остается заблокированным и неразделенным. Это гарантирует, что косилочные диски всегда будут правильно работать, в такт со временем. На выставке «Агритехника 2019» это новшество было награждено серебряной медалью обществом DLG. Навеска сцепляется непосредственно с нижними тягами трактора. Гидравлическое разгрузочное устройство косилочного агрегата обеспечивает быструю и простую регулировку контактного давления в соответствии с условиями эксплуатации. Это защищает дернину и повышает качество кормов. Гидравлические цилиндры, встроенные в раму, поднимают косилочный узел достаточно высоко, чтобы проехать по большим волкам и неровной поверхности. Скашивание осуществляется при помощи проверенного косилочного бруса EasyCut. Он сваривается по всему периметру. Его внутренние детали смазываются на весь срок эксплуатации. Большие цилиндрические зубчатые шестерни с планетарным приводом обеспечивают плавный, износостойкий ход. Большое перекрытие вращающихся друг от друга дисков обеспечивает чистый срез и равномерный поток растительной массы. Широко открывающаяся передняя защита обеспечивает свободный доступ к брусу. С помощью системы быстрой замены ножей можно поворачивать или заменять одним ключом без использования множества инструментов. Запасные ножи всегда с вами в ящике на машине. Предохранительное устройство косилочного диска SafeCut обеспечивает большую эксплуатационную безопасность и ограничивает повреждения в аварийной ситуации. Машина в стандартной комплектации оснащена V-образной стальной плющилкой. Диаметр плющилки 64 сантиметра. Самый большой на рынке. Установленные на захват зубья плющилки особенно интенсивно обрабатывают корм. Маятниковое крепление для избегания повреждений от посторонних предметов. Скорость плющилки можно удобно регулировать в диапазоне от 600 до 900 оборотов в минуту без использования инструментов. Кроме того, интенсивность можно регулировать с помощью прижимной рифленой пластины. Это позволяет ускорить процесс высыхания. И еще лучше использовать короткие периоды хорошей погоды. Для движения по дороге внешние косилочные диски смещаются назад,
в неиспользованное пространство между шинами трактора и косилочным узлом. В транспортном положении F400CV Fold также компактен, как и его младшие братья. Одним движением руки косилочный брус и боковые щитки складываются до внешней ширины менее 3 метров. И можно начинать следующую операцию. Krone EasyCut F400CV Fold. Первая дисковая косилка со складывающимся брусом.